Все родители маленьких и не очень маленьких детей очень боятся пропустить пневмонию своего ребенка. Поэтому давайте обсудим основные моменты, на которые нужно обращать внимание. Первое – это дыхание. И дыхание – это не про кашель, а про частоту дыхания. Просто вводите в интернете частота дыхательных движений у ребенка такого-то возраста и считаете. Если у вашего ребенка она значительно превышает показатели, которые должны быть, это повод обратиться к врачу. Второе – это раздувание крыльев носа и втяжение межреберных промежутков. Если вы такое наблюдаете, тоже повод обратиться к врачу, потому что это говорит нам о дыхательной недостаточности. Третье, на что можно опираться, это пульсоксиметрия. Снижение сатурации ниже 94% тоже может говорить о пневмонии. И четвертое – это общее состояние ребенка. Если ваш ребенок излишне вялый, токсичный, плохо себя чувствует, лучше обратиться к врачу, который назначит необходимый перечень до обследований и назначит лечение. Не болейте и будьте здоровы.